Всем привет! Вы на канале Кики Лаура. Сегодня мы сыграем самую мою нелюбимую часть Слендерины. Вы видели по обложке, вы знаете, и по названию видео уже знаете, то, что это будет Слендерина The Forest, Слендерина в лесу. Ужасно это, мне не нравится, она самая страшная, это там, где бабка за тобой бегает. Давайте начинать играть. Ребята, давайте начинать играть. Уху! Медиум, мы всегда только на медиуме. Мы медиум. У нас сломалась машина, что ли? И мы типа не смогли ничего сделать. Да, ребята, подожди. Ё-моё! Ребята, я надеюсь, меня хорошо слышно. Поэтому, а где я вообще? Ха-ха-ха. Блин. Это что такое? Хотя, чё я прикалываюсь? Я должна быть смелым. Подождите. Я убавила звука, ребята. Я убавила звука, ребята. В надежде то, что... Ой-ой-ой-ой. То, что это как-то нас спасет. Я помню то, что я когда-то там 3 года назад играла в эту игру. Я помню то, что вот возле камня что-то лежало, возле жопы, что-то сзади жопы. Главное здесь была бабка, мама Слендерины, которая вечно мне мешала. И она нас может убить. Вот кто мешал постоянно мне пройти эту игру. Она постоянно мне мешала. И она проказничная девушка такая. Это что? Тут ничего нету, что ли? Мне страшно, я не хочу бабку носить с собой. А где ничего нету? Почему? А, у нас же карта есть. Пошлите. Если нам вот так вот идти, то что-то здесь отмечено будет. Кстати, ребята, нам нужно находить здесь ключики. Они, в принципе, хорошо просвечиваются, так что вроде это не составляет никакого труда. Но главный труд — это бабка, которая мешает нам пройти эту игру. Угу. Если я так пойду... Это еще один камень. Подожди, может я... Нет, подожди. Ой, извини, Слендер... Да ёптыш. Ты что ты делаешь? Короче, я пойду на сердечко. Вот это вот сердечко, оно похоже на сердечко какое-то. Блин, мне страшно. Я боюсь. Вот, если я вот так вот примерно буду идти, я попаду домой. Чей-то домой. И мне будет не так страшно уж. Я боюсь. Я боюсь то, что бабка нападет на меня. Теперь вот так. Вот дом. Вот. Я не помню, может ли бабка заходить туда. Ну, типа домой и все дела, но я лучше закроюсь. Вот так лучше. Я помню эту коробку, я помню. Здесь я нашла последний ключ, потому что я такая, что, как это? Вот так вот, ребята, делаем. Так, что мне нужно? Мне нужно ключи, ребята. Главный ключ, чтобы открыть эту замок. А вот самый ребенок. Помните в Грэнни 2 такого таракана? Вот и он. Заразился на голову нам. Родила, блин, паучка. Ёж ты ж, моп ты ж. Сразу посмотрю, в какую мне сторону учить. Вот в эту, вот так вот. То есть, погоди, вот так вот я иду. Какой чудесный день, чудесный пень, какой чудесный я, и песенка моя, я. Ой, мне что-то страшно стало, я надеюсь.
Погоди. А может быть, бабку убрали? А! До свидания. Я пошел. Спасибо мне за предложение остаться тут с этим. Лом. Я нашла лом. Улучшили версию и убрали бабку. Теперь ее нету, может. Ну, если это так, то я рада. Вот так идем. Я боюсь, ребята, уж как боюсь. Там что? Камень. Почему отмечены камни? Я никогда этого не понимала. Ну, возможно, на этих камнях что-то будет. Да? А прикиньте, на столбе висит такой ключ. Нет, бабку не убрали. Отстань от меня, клуша, капуша старая. Бердуша, пожалуй. Я испугалась, ребята, я боюсь, я больше не могу. Я умываюсь, все, я не могу больше играть в эту игру, спасибо. Успокойся, Лаура, все будет хорошо. Вот так вот, пойдем потихоньку. Я боюсь эту бабку до срачи. Я помню, как я плакала, и это было просто писец, когда я убегала от этой бабки. Блин, у меня руки холоднеют, и мое сердце скоро умрет. Ладно, не буду такое говорить. Но все равно мне больно, вот этот шалашик. Мне больно, мне очень больно, когда я играю в эту игру. Откуда ты здесь, старая мымра? Откуда она здесь? И куда же мне идти тогда? Ладно, пошлите куда-нибудь. Куда-нибудь пошлите, ребят. Я пытаюсь пройти эту игру. Но понимаете, то, что это очень сложно, очень. Опять я наткнулась на камень, и что же здесь мы найдем? Давай, камень, дай мне воли, дай мне свободы. Камень мне ничего не даст. Спасибо, камень. Подожди, да я послушаю. Так, вы же слышали, да? 5, 3, 7, 9. 5, 3, 7, 9. Так. А где этот дом был большой? Я ее пугаюсь, ребята, я ее пугаюсь. 5, 3, 7, 9. 5, 3, 7, 9. Ну, а тут мне сказали 5, 3, 7, 9, только на английском. Слава богу, ради меня обратно. Папочки, мамочки, господи, тупаточки. Подождите, ребята, а вот в этом сердечковом доме. Вот тут, ребята, мы же, ребята, там не открывали. Знаете, зачем этот лом нужен, ребята? Этот лом нужен, чтобы открывать сундуки. Как я открою сундук, если меня преследует эта бабка всячески? Можно вторую жизнь купить, так что мы не будем терять. Ну, завиди, конечно, завиди. Ко. Спасибо. До свидания. Еще 3 ключа. Еще 3 ключа, помилуйте, где мне их найти? Быстрее. Опа. Спасибо. Ой, Сань, жопа. Так, ничего нету. Стоп, а где еще тогда ключ?
Ребята, короче, прошло там где-то, не знаю, полчаса, я забыла про игру, я выключила просто телефон. Ничего, пусто, нету. Ну, конечно же... О боже, все, это писец. Ребята, я, наверное, сейчас как-нибудь выкручусь и... Я сейчас попробую пройти игру. Как-нибудь. Короче, я сейчас буду проходить игру. Дальше. Пика-пикачу. Ключ. Наконец-то. Наконец-то я открою. Ой, это долбанутая семья, блин. И Дракула. Долбанутая семья бесит. Элин. Ну ладно, я уйду. До свидания. Мне, в принципе, здесь делать даже не... Ой, нечего. До свидания, пока. Ого. Сейчас страшно, что-то будет. Он открыл глаза, и все. Вот такая получилась серия. Я рада, то, что я прошла. Нашла последний ключ за полчаса. Я прошла. Я, наверное, выжужу там. Когда я последний ключ, короче, находила, я очень долго радовалась. Я такая, да, я нашла последний ключ. Я нашла последний ключ. Я очень радовалась, и поэтому я это вырежу, потому что это долго, как я радовалась. Ну и в конце я прошла. Тоже я вырежу, я многие моменты вырезаю, там, где я очень долго говорю. Ну, у нас вот такая получилась серия. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Так, я не понял. Колокольчик. Пока-пока. Наконец-то я прошла эту игру.